Добрый вечер, и вновь это «Сказки у камина». Сегодня у нас пятый вечер, и мы продолжаем читать сказку «Маленький принц». Пятая планета была очень занятная. Она оказалась меньше всех. На ней только и помещалось, что фонарь да фонарщик. Маленький принц никак не мог понять, для чего на крохотной, затерявшейся в небе планетке, где нет ни домов, ни жителей, нужны фонарь и фонарщик. Но он подумал, может быть, этот человек и нелеп, но он не так нелеп, как король, честолюбец, делец и пьяница. В его работе все-таки есть смысл. Когда он зажигает свой фонарь, как будто рождается еще одна звезда или цветок. А когда он гасит фонарь, как будто звезда или цветок засыпают. Прекрасное занятие. Это по-настоящему полезно, потому что это красиво. И, поравнявшись с этой планеткой, он почтительно поклонился фонарщику. «Добрый день», — сказал он. «Почему ты сейчас погасил фонарь?» «Такой уговор», — сказал фонарщик. «Добрый день». «А что это за уговор?» «Гасить фонарь? Добрый вечер». И он снова засветил фонарь. «А зачем же ты опять зажег фонарь?» «Такой уговор», — повторил фонарщик. «Не понимаю», — признался маленький принц. «И понимать нечего», — сказал фонарщик. «Уговор есть уговор. Добрый день». И погасил фонарь. Потом красным клетчатым платком утер пот со лба и сказал: «Тяжкое у меня ремесло. Когда-то это имело смысл. Я гасил фонарь по утрам, а вечером опять зажигал. У меня оставался день, чтобы отдохнуть, и ночь, чтобы выспаться. А потом что, уговор переменился?» «Уговор не менялся», — сказал фонарщик. «В том-то и беда. Моя планета год от года вращается все быстрее, а уговор остается прежний». «И как же теперь?» – спросил маленький принц. «Да вот так. Планета делает полный оборот за 1 минуту, и у меня нет ни секунды передышки. Каждую минуту я гашу фонарь и опять его зажигаю». «Вот забавно. Значит, у тебя день длится всего 1 минуту». «Ничего тут нет забавного», – возразил фонарщик. «Мы с тобой разговариваем уже целый месяц». «Целый месяц? Ну да, 30 минут, 30 дней. Добрый вечер». И он опять засветил фонарь. Маленький принц смотрел на фонарщика, и ему все больше нравился этот человек, который был так верен своему слову. Он вспомнил, как он когда-то переставлял стул с места на место, чтобы лишний раз поглядеть на закат, и ему захотелось помочь другу. «Послушай», — сказал он фонарщику, — «я знаю средства. Ты можешь отдыхать, когда только захочешь». «Мне все время хочется отдыхать», — сказал фонарщик. Ведь можно быть верным своему слову, но все же ленивым. «Твоя планетка такая крохотная», — продолжал маленький принц. «Ты можешь обойти ее в 3 шага, и просто нужно идти с такой скоростью, чтобы все время оставаться на солнце. Когда тебе захочется отдохнуть, ты просто все иди, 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 и день будет тянуться столько времени, сколько ты пожелаешь». «Но от этого мне мало толку», — сказал фонарщик. «Больше всего на свете я люблю спать». Тогда плохо твое дело», — посочувствовал маленький принц. «Плохо мое дело», — подтвердил фонарщик. «Добрый день». «Вот человек», — сказал себе маленький принц, продолжая путь. «Вот человек, которого бы все стали презирать. И король, и честолюбец, и пьяница, и делец. А между из них всех он один, по-моему, не смешон. Может быть, потому что он думает не только о себе». Маленький принц вздохнул. «Вот бы с кем подружиться», — подумал он еще. «Но его планетка уж очень крохотная. Там нет места для 2. Он не смел себе признаться в том, что больше всего жалеет об этой чудесной планетке еще по одной причине. За 24 часа на ней можно любоваться закатом 1440 раз. Шестая планета была в 10 раз больше предыдущей. На ней жил старик, который писал толстенные книги. «Смотрите-ка, вот прибыл путешественник!» — воскликнул он, заметив маленького принца.
Маленький принц сел на стол, чтобы отдышаться. Он же столько странствовал. «Откуда ты?» – спросил старик. «А что это за огромная книга?» – спросил маленький принц. «Что вы здесь делаете?» «Я географ», – ответил старик. «А что такое географ?» «Это ученый, который знает, где находятся моря, реки, города, горы и пустыни». «Как интересно», – сказал маленький принц. «Вот это настоящее дело!» И он окинул взглядом планету географа. Никогда он еще не видел такой величественной планеты. «Ваша планета очень красивая», — сказал он. «А океаны у вас есть?» «Этого я не знаю», — сказал географ. «О, — разочарованно протянул маленький принц, — а горы есть?» «Не знаю», — повторил географ. «Ну, а города, реки, пустыни?» «И этого я тоже не знаю». «Но ведь вы географ». «Вот именно», — сказал старик. «Я географ, а не путешественник. Мне ужасно не хватает путешественников. Ведь не географы ведут счет городам, рекам, горам, морям, океанам и пустыням. Географ слишком важное лицо, ему некогда разгуливать. Он не выходит из своего кабинета, но он принимает у себя путешественников и записывает их рассказы. И если кто-нибудь из них расскажет что-нибудь интересное, географ наводит справки и проверяет, порядочный ли этот человек». «А зачем?» «Да ведь если путешественник станет врать, в учебниках географии все перепутается. И если он выпивает лишнее, тоже беда». «А почему?» «Да потому что у пьяниц двоится в глазах. И там, где на самом деле одна гора, географ отметит две». «О, я знал одного человека. Из него вышел бы очень плохой путешественник», — сказал маленький принц. «Очень возможно. Так вот, если окажется, что путешественник – человек порядочный, тогда проверяют его открытие». «А как проверяют? Идут и смотрят?» «Ну нет, это слишком сложно. Просто требуют, чтобы путешественник представил доказательства. Ну, например, если он открыл большую гору, пускай принесет с нее большие камни». Географ вдруг разволновался. «Но ты ведь и сам путешественник. Ты явился издалека. Давай расскажи мне о своей планете». И он раскрыл толстенную книгу и очинил карандаш. Рассказы путешественников сначала записывают карандашом, и только после того, как путешественник представит доказательства, можно записать его рассказ чернилами. «Ну, слушаю тебя», — сказал географ. «Ну, у меня не так уж и интересно», — промолвил маленький принц. «У меня все очень маленькое. Есть 3 вулкана. 2 действуют, а 1 давно потух. Но мало ли что может случиться». «Да, все может случиться», — подтвердил географ. «Потом, у меня есть цветок». «Цветы мы не отмечаем», — сказал географ. «Почему? Это ведь самое красивое». «Потому что цветы эфемерны». «А как это эфемерно?» «Книги по географии – самые драгоценные книги на свете», – объяснил географ. «Они никогда не устаревают. Ведь это очень редкий случай, чтобы гора сдвинулась с места или чтобы океан пересох. Мы пишем о вещах вечных и неизменных». «Но потухший вулкан может проснуться?» – прервал маленький принц. «А что такое эфемерный?» «Потух вулкан или действует, это для нас, географов, не имеет никакого значения», – сказал географ. «Важно одно – гора. Она не меняется». «А что такое эфемерный?» – спросил маленький принц. Ведь раз задав вопрос, он не отступался, пока не получал ответа. «Это значит тот, что должен скоро исчезнуть». «И мой цветок должен скоро исчезнуть?» «Разумеется». «Моя краса и радость недолговечна», — сказал себе маленький принц. «И ей нечем защищаться от мира. У нее только и есть что 4 шипа, а я бросил ее, и она осталась на моей планете совсем одна». Это впервые он пожалел о покинутом цветке. Но мужество тотчас вернулось к нему. «А куда вы посоветуете мне отправиться?» – спросил он географа. «Посети планету Земля», – отвечал географ. «У нее неплохая репутация». И маленький принц пустился в путь. Но мысли его были о покинутом цветке. Ну и на сегодня это все. Спасибо вам огромное за внимание и желаю вам теплого вечера. До встречи.